Привет, друзья! Сегодня выдался офигительный день для тестирования ветровых возможностей дрона Autel Evo 2 Pro. Я совершенно не ожидал этого, но в Красноярске температура воздуха резко поднялась до плюс 3 градусов Цельсия. И сегодня к ночи обещают постепенное холодание до минус 20 и ниже. И пока идет эта смена, видимо, идет смена фронтов. И ветер на улице свистит просто как труба. Задувает местами, наверное, за 20-ку. Но это по ощущениям визуально. А что будет на самом деле, мы увидим буквально через несколько минут, когда я доеду до спота, на котором смогу протестировать свой квадрокоптер. На этом же месте я тестировал в свое время Хапсан Zino 2+. Была очень сильная ветровая обстановка. Дуло по низу 15, и когда я его поднял, в стандартном режиме его начало даже сдувать. И только перейдя в спорт режим, он смог вернуться нормально на точку старта. И сегодня то же самое мы попробуем проделать с дроном Autel Evo 2 Pro. Короче, гоним быстрее, пока еще светло. Ветер задувает так, что буквально на подъезде у меня раскачивала машину. Вообще, прям сейчас покажу я, сколько дует. Для этого есть вот такой замечательный прибор. Называется он анимометр, конечно же. Не знаю, будет ли меня слышно на такой ветрище. Короче, дует очень прилично, местами до 13-14 метров в секунду. Что-то с дуру рукавицы не взял, хотя вроде и плюс совсем. Но попробую поднять дрон, по идее далеко его унести не должно. Впереди, вон в принципе идет на повышение рельеф. Значит, у меня режим стоит как бы стандартные винты, и на кнопку повешена функция переключения в Recue Mode, то есть в спортивный режим там. Короче, ставим все в режим авто. Полетели. Ну что же, упирается пока вроде нормально. Попробуем приподнять, а попробуем чуть вперед. Полетели. Ну, пока держит позицию. Еще чуть-чуть повыше. Так. Сейчас у нас высота 23 метра. Попробуем пролететься вперед. Пробивается с трудом, местами скорость падает до 1 метра в секунду. Вот, по-моему, вообще встал. Так, а если мы переключимся в спорт режим? О, в спорте прет отлично. Пошел вперед очень бодро. Ух ты! Только отвернулся, он уже пролетел куда-то. В обычном режиме, конечно, возвращается он намного более слабо, спокойно. Руки отмерзли. О, сдувает.
Не забываем про спорт-режим в таких ситуациях. Вот и начало его сдувать. Я не могу пробиться вперед. Опускаем дрон ниже. Вот реально сейчас не могу пробиться вперед. Давай, красавчик! Вот это сейчас пошло усиление, вообще пипец. С большим трудом. На всякий случай напомню, 10 метров в секунду это 36 километров в час. Соответственно, 15 метров в секунду это 54 километра в час. У Autel Evo 2 Pro датчик опасной силы ветра срабатывает на 15 метрах в секунду. Хотя максимальная скорость, заявленная производителем, равна 72 км в час, то есть 20 метрам в секунду. С большим трудом вроде как пробивается вперед. Еле-еле. Это в спорт режиме. О! Вон, все, сейчас я не управляю, он, короче, это самое не может стоять даже. Что там? Вообще! Вот прямо сейчас спущу пониже. Руки мои, руки. Вот опять задуло. Очень сильно. Сейчас маленечко сдулся порыв. Ах! 13,9 было в порыве. Это учитывая то, что я еще держу низко. Порывы местами фигачат до 15 как минимум. Периодически пульт пищит, сообщая о том, что очень сильный ветер. Ладно. Посмотреть прогноз на этот день я, конечно же, не забыл. И он оказался самый оптимистичный между 15 и 16 часами. Именно в это время мне удалось полетать. Ну, короче, так, сейчас он у нас в спорт-режиме. Еле-еле. Вообще встал, не может. Пошел вперед. Все, садимся. Ой. Ну давай уже, все. Ну, короче, что я хочу сказать. Ветроустойчивость у Autel Evo 2 Pro очень приличная. Ветер в порывах до 14, до 15 метров в секунду. Это учитывая то, что я нахожусь внизу, учитывая то, что у меня китайский анимометр. Возможно, он не так точен, как хотелось бы, и наверняка в большую сторону он показывает меньше. При всех этих нюансах, при всех этих «но»,
Autel Evo 2 Pro выстоял в этом ветру и в принципе пробивается. Были моменты, когда его начинало сдувать в стандартном режиме, так же как Hapsan Zino 2 Pro, который я тестировал примерно в таких же условиях. Вот, в стандартном режиме начинает сдувать, приспускаем, переключаемся в спорт режим, и он начинает медленно, но верно пробиваться вперед. То есть он возвращается. Но в любом случае можно выбрать такие условия, в которых даже в спорт режиме ваш дрон не сможет вернуться, не сможет пробиться сквозь сильный ветер. И опять же, если вы улетаете по ветру, вернуться назад намного сложнее, потому что скорость меньше. И расход заряда батареи, соответственно, выше. Поэтому это нужно учитывать при полетах в сильный ветер. Какую рекомендацию я могу дать в случае, если вы попали в ситуацию, когда ваш дрон начал сдувать? В первую очередь снижаемся. То есть давим тапку вперед и снижаем его максимально быстро. Чем ниже мы опустимся, тем больше вероятность того, что приземный ветер или градиент, который создается в приземном слое, будет таким, что его будет достаточно для того, чтобы ваш дрон смог пробиваться наконец вперед. Или хотя бы просто вы успели его посадить в пределах видимости, когда вы его видите, то есть и в пределах безопасных каких-то площадок. Если же у вас ситуация такая, что он там все полетел уже и потерял связь там с пультом, то он попытается сам возвращаться в сторону пульта, но если не сможет, то начнет экстренно снижаться вниз и сядет там, где сможет. Тут вопрос такой, что вам надо двигаться в сторону дрона. Если вы на машине, то быстренько, то есть развернулись и по дороге с включенным пультом, с включенным смартфоном едете туда, чтобы сохранить связь с дроном, чтобы вы видели, где он сядет, если у вас нет специальных датчиков, специальных поисковых маячков на дроне. Короче, завтра начнутся морозы. В конечном итоге завтра начнутся морозы, начнется спокойная погода, и тогда мы сможем уже потестировать этот коптер на дальность, то, что я обещал, с пропеллерами Enterprise. Сегодня я летал со штатными пропеллерами, со стандартными, которые идут в комплекте с Autel Evo 2 Pro. Вот. А с Enterprise у меня есть предчувствие, я практически уверен, что результаты будут очень интересными, поэтому ждем, подписываемся, ставим лайки за отмороженные пальцы. Все, до новых встреч, пока.